Сказки весны. Загадочный март. Восточная сказка «Чудесное возвращение». Часть первая. Прилетела весна и улыбнулась. Да чего же приятно вернуться туда, где тебя любят и ждут. А ее всегда именно ждут. Не подумайте ничего плохого, поверьте, весна всегда торопится. Но случается, что приходится задержаться. Конечно, на это есть очень много веских причин. Ведь весна доверчивая и очень добрая. Ее может растрогать любое беззащитное существо, которое попало в беду или очень сильно грустит. Облака готовятся и стараются стать намного белее, приглашая весну отправиться на них в далекое путешествие. Южный ветер разыскивает именно такие облака и бережно переносит на них нашу красавицу на север. Это облака особенные, из них идет только теплый дождь крупными каплями, и от этого все оживает. Именно после такого дождя все замечают, что пахнет весной. Деревья с виду такие тихие, но они уже давно проснулись и мечтают о весеннем тепле, чтобы обрадовать всех цветами и их бесподобным ароматом. Маленькие и большие птицы летят за весной на север. Им не терпится увидеть родные места. Ах, сколько дел! И новые песни надо разучить. Прошлого сезона репертуар исполнять нельзя, плохая примета. И гнездо надо подновить. А может и новое свить подальше от кошек. А кто-то еще спит и досматривает самый интересный и цветной сон. Белочки все резвее прыгают с ветки на ветку. Мы чувствуем, как вы не слышите, она уже совсем близко. А воробьи с синицами наперебой распевают: какое счастье, какая радость! Еще немного ждать осталось. Весна особенно чувствует настроение. Она всегда прислушивается к нему. Если заметит что-то неладное, сразу останавливается. Не может быть, что-то беспокоит меня, кажется странным. Все радуются, а кто-то очень печален. И она была права. В то самое утро приснился нашей чудесной Миле странный сон. Вы спросите, кто такая Мила? Разве мы с ней знакомы? Конечно, знакомы. Так зовут милую волшебницу. Но теперь припоминаете спящего мальчика, коварного дракона и маленького Эля с его бабочкой и ручным ураганом? Ну, прекрасно вспомнили. Так вот, приснился нашей Миле странный сон. А может, и не сон вовсе.